Пиздаж осени. Чего? Пиздаж осени. А как понять? Ну, например, рисунок осени обычный. И как называется? Пиздаж. Ну, например, рисунок осени обычный. И как называется? Пиздаж. Рисунок осени обычный. И как называется? Пиздаж. Пиздаж осени. Чего? Пиздаж осени. А как понять? Ну, например, рисунок осени обычный. И как называется? Пиздаж.